Как прикрутили вентиляторы рога, нам нужно было приклеить небоскреб, который символизирует ветер с крыши, а также искусственные деревья, которые олицетворяют тот самый лес. Давай приклеим. Влезает? Нет. После этого мы приклеили светодиодную ленту под стенд, чтобы наша инсталляция светилась ночью. И оставалось лишь покрыть это все мхом, а также поместить на вентилятор не менее важный предмет — перо. Низ нашего стенда, где лежит светодиодная лента, мы решили закрыть поролоном. Осталось только поролон. И после 5 часов сборки у нас получилось вот это.